Всем привет! Это факты о голубях. И первый факт это у нас то, что голуби на самом деле очень чистоплодные. Мы очень сильно ухаживаем за собой, хотя думают, что иначе люди, и то, что мы разносим заразы, хотя это на самом деле не так. Второй факт это то, что голуби одни из самых умных птиц на планете. Люди думают, что мы тупые, а мы на самом деле умные, и мы их понимаем. Третий факт это то, что голуби кивают головой для ориентирования в пространстве. Вот. Это выглядит смешно, но нам нормально. Спасибо!